Всем привет! Сегодня будем менять на Honda Civic ES1 кузов рейку рулевую. Пришла контрактная, наконец-то долгожданная. Сейчас посмотрим. Так, вот наша рейка. Сказали, что пробег на ней 60 тысяч. В принципе, пыльничек целый. Все так с виду-то неплохо. Пришла с мотором, я его снял. Во-первых, для установки придется его снимать, что он там не пролазит. И так, чтобы проверить. Потому что у меня на старой рейке есть такой люфтик. И тут почему-то мне же, если честно, страшно уже. Слышно, да? Чуть-чуть вот шатаю. Даже поворотов нет. Чуть-чуть пошатываю. И вот этот стук. Так, и вот самое больное у них место. Это вот этот ползун. Ну, тут как бы люфтик такой. Незначительный. В принципе, рейка вроде как более-менее нормальная. Но вот этот вот стучок мне пока не ясен. Это все сразу станет ясно после установки. А на старой рейке у нас получается вот в этом же месте, в редукторе, стук. Сейчас покажу. Может, если у кого такой же, это достаточно неприятный стук. Микрофон здесь не прицеплю. Было слышно хорошо. Просто рулем потихонечку шатаем. Стук ужасный вообще. На любой точечке яма. Это вот все-таки лежит вот так вот в салоне. Его слышно вообще ужасно. Вот из-за этого, чтобы машину надолго не ставить, решил заказать рейку контрактную, поменять, а потом посмотреть эту. Так, ну сейчас по-быстренькому покажу процесс замены. Там ничего, в принципе, сложного. Ладно, начинаем. Ну, для начала снимем наконечник, скинем. Дальше съемником надо пыльник только приподнять, а то он в него не влазит. Ну и съемника нет, просто руль вывернуть, молотком постучать по этой штуки. Есть. Ну и также со второй стороны. Так, дальше в салоне нижний карданчик ослабляем ключиком на 10. Верхний и нижний болт. Так, нижний болт вытащили. Наверное, и верхний надо тоже вытащить, чтобы он нам не мешал. Так, ну и все, здесь у нас все готово. Можно там ее ослаблять, откручивать, убирать. Дальше ключиком на 12 открутим мотор, электроусилитель.
Так, здесь у меня на хомутах там крепление отломано было. Кушу. Просто он так вытаскивается. Так, вот здесь еще провод массы идет. Надо его тоже сейчас открутить. Тут два болта. И с той стороны один. И вытаскиваем. Так, эти болты крепления рейки. Попробую снаружи трещоткой. И трубой их открутить. Так, ну вот и все, рейка у нас свободна, можно пробовать вытаскивать. С той стороны лучше наконечник кверху повернуть, а то он будет за лонжерон цепляться. Не помню, стойку надо снимать, не надо. Я потому что уже раза 2 или 3 снимал эту рейку. Наконец-то вылезу. Вообще хорошо такую операцию вдвоем делать. Один поправлял, потому что с той стороны все мешает. Здесь цепляется. Так, теперь попробуем вытащить. Так, придется открутить кронштейн. Вот этот упирается, не проходит. У меня такое чувство, что придется стойку снимать. Мало мест. Сейчас попробуем еще. Короче, вот так вот все зависло. Стойку надо, оказывается, снимать. Ладно, это недолго, сейчас скину стойку. Ну вот, теперь пробуем без стойки. Сейчас должна легко выйти. Вот так вот. Так, сейчас пойдем смотреть, что у нас с ней. Почему такой стук. Так, ну вот ее зажал в тисы. Вот, короче, вот. Прям конкретно болтается. Вот эта вот часть. Вот такой вот стук на ходу и есть. Так. Вот у меня есть вот эта часть. У меня тоже когда-то рейка была. В ней почему-то вот эта вот вся система заклинила. Вообще не проворачивался вал. То есть. Ну вот и что тут? Пластиковая шестерня получается. И вот этот вал. И все. И больше тут ничего нет. Здесь у нас конкретный люфт, вообще конкретный. Так-то она ходит вообще плавненько все.
Вот на ходу очень сильно стучит. Так, ну а теперь посмотрим контрактную. Так, ну у нас получается как? На контрактной жестко этот валик стоит. То есть пока вал вот этот не двинется, стука этого нет. А здесь просто без движения вала. Просто люфт. А здесь только когда он уже в движение приходит, какой-то стучок есть. Это вообще не то. Вообще не то, что у меня на старой рейке. Так что будем надеяться, что все будет хорошо. Быть может, он так и должен как-то подстукивать там когда-то. И все равно под мотором. Может, как-то это все выравнивается, исправляется. Ну, а здесь уже явно все. Так. Все, сейчас перекину наконечники. Только тяги оставлю контрактные. Так как тяги тут еще более-менее живые. Да им, в принципе, вот сколько у меня лет, это Honda. Чтобы тяга сдохла, это вообще, не знаю. Ни одна еще не сдохла. Вот наконечники тут как бы это сомнительные такие. Лучше свои поставлю. У меня там все вроде нормально. Так, ну и все, и будем устанавливать в обратном порядке. Так, ну вот вроде почти на месте. Сейчас надо этот сразу прикрутить, фишку защелкнуть, датчик, а то потом мы его не поставим. Ладно, главное фишку защелкнуть. Тяга мешает пока. Так, ну все, стоит у нас. Осталось все обратно прикрутить. Так, ну все, рейку хорошенько протянули. Ставим на место мотор. Все, прикручиваем. Все, затянули мотор.
Фишки подцепили. Так, ну здесь у нас все готово. Сейчас что, карданчик накину. Масса. Тоже немаловажная вещь. Так, ну все, сейчас дособираю туда. Будет прокатиться, проверить, что получилось. Сейчас в процессе сборки еще колеса, наверное, пошатать. Когда их поставлю. Так, в принципе, все готово. Сейчас вот колесо пошатаю. В принципе, люфтов нет. Так, но если пошатать рулем, присутствует какой-то мелкий стучок. Так, ну выводы пока делать рано. Но все равно уже люфтов меньше, шума меньше. По сравнению с той рейкой, это уже радует. Потому что на той вообще ездить невозможно было. Так, сейчас что делаем? Дособираю, поедем на ходу ее протестируем. Так, закончил, все, прокатился. Рейка вообще классная, ни единого звука, стука. Сейчас тем более там всякие шишечки, гребенка. Вообще отлично все. Единственное, она маленько перетянута. Тут чуть-чуть бы вот ее ослабить, потому что руль как-то туговато возвращается. А так все нормально. Еще плюс развал надо сделать. Так, эта рейка была с распила. Я думаю, про 60 тысяч они не соврали, так как состояние реально хорошее. И вот этот вот на бегунке, на тягах, где тяги крепятся, маленький люфт. Так как я в городе у нас искал такие рейки, смотрел, много пересмотрел. Все ужасные просто вообще. Вот эту вот с распила не зря заказал. Но обошлась она мне 7 тысяч, ну что теперь поделаешь. Ремонт столько же стоит, 7 тысяч, и что там наремонтирует, вообще неизвестно. Поэтому вот так вот. Вот такой вот сегодня был ремонтик. Всем пока.